На протяжении всей зимы Кэролин неоднократно сообщала своим близким о странных звуках храпа, которые доносились из подвала их дома. Никто, кроме нее, не слышал эти звуки, и со временем она даже начала подозревать, что это просто плод ее воображения. Однако, когда пришла весна, из-под дома вышло 5 медведей, которые, видимо, провели зиму в подвале, медленно растягиваясь после долгой спячки. Хотя Кэролин рассказывала об этом своим соседям и членам семьи, никто другой не замечал подобных звуков, и многие предполагали, что она просто что-то выдумывает. Но спустя неделю после первых ее жалоб звуки стали настолько громкими и походили на рев, что их было невозможно игнорировать. «Я слышала эти звуки целую зиму, но никто другой не верил мне», — рассказывала Кэролин. Однажды, когда семья Кэролин вышла на улицу, они столкнулись лицом к лицу с медведицей, которая только что покинула свою берлогу в подвале. Пытаясь самостоятельно прогнать медведицу, они даже не подозревали, что внутри прячутся еще 4 медведя. В отчаянии Кэролин обратилась за помощью к Лиге медведей, организации волонтеров, специализирующихся на безопасном извлечении диких животных из населенных пунктов. Специалисты быстро прибыли на место и оценили ситуацию, узнав, что медведица ранее устроила в подвале берлогу, где она родила 3 медвежат и усыновила еще одного. Подвал оказался идеальным укрытием для зимовки. Когда медведи в конце концов вышли на свет, это стало настоящим зрелищем. Они мирно грелись на солнце, казалось, они спокойно обсуждали свои будущие планы на лето. По окончании зимы медведи спокойно ушли в лес и продолжили свою жизнь, как это обычно и происходит. В регионе, где живет Кэролин, встречи с медведями не редкость, но каждая такая встреча потенциально опасна. Поэтому местные власти настоятельно рекомендуют всем жителям соблюдать предосторожности и строго следовать правилам безопасного поведения при встрече с дикими животными. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.